Всем привет! С вами Львини. И это обзор железнодорожной станции Казатин. Начинаем. Уникальным памятником архитектуры Казатина является здание железнодорожного вокзала в виде белого парохода среди рельсовой сети. Построено Александром Кобелевым в ноябре 1889 года по проекту архитектора Валериана Куликовского. Царский проект на строительство пассажирской станции Казатин был утвержден в октябре 1887 года. В 1987 году старинное сооружение внесено в список памятников архитектуры местного значения. Также здесь зарыта капсула времени, которую будет необходимо вскрыть в 2089 году. И именно тогда мы узнаем, что же находится в ней. В архивах хранится смета. На постройку пассажирского здания на станции Казатин от 11 ноября 1887 года, составленная Обществом Юго-Западных Железных Дорог, где отмечено, что для строительства необходимо 292 111 рублей. Полистрованном путеводителе по Юго-Западным Казенным Железным Дорогам, 1899 году зазначено Касатинский вокзал – один из лучших вокзалов в рельсовой сети. Здание вокзала расположено островом, то есть с обеих его сторон проложены рельсовые пути. Это значительно усиливает пропускную способность станции и дает возможность одновременно принимать и отпускать несколько поездов, устраняя в то же время хождение пассажиров по путям. Также на этой станции с обеих сторон Имеется станционный колокол, который даже можно позвонить. Постройка неизвестного архитектора. Хотя, впрочем, архитектор известен. Что здесь было ранее, история не сохранила. Однако архитектура здесь очень красивая, и сейчас здесь находится мужской туалет. Значительным преимуществом Казахстанского вокзала была его электрификация, ведь все 375 станций юго-западной железной дороги в 1931 году освещались газовыми фонарями, кроме жмеринки. По этой причине здание выглядит особенно эффектно вечером, а внутри станции имеет многоярусную, хрустальную, на каркасе из бронзовых листочков люстру. Останавливает на себе внимание роскошный овальный зал первого и второго класса, масса света и воздуха, изящная орнаментовка, стильная мебель. Все это делает этот зал одним из лучших во всех отношениях среди буфетных залов железных дорог. А вот буфетный зал. И выглядит он достаточно красиво. Вот такая она, железнодорожная станция Казатин. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube-канал Львинь, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем YouTube-канале Львини. Ну а с вами был Львини. Всем удачи, всем пока.